Никто не ожидал, но Аутема делают еще и магнитные свечи. Что удивительно, материалы корпуса неплохие и можно много раз доставать из плейта, а также вскрывать и собирать обратно. Пружина толстая, но нежная, примерно 40-45 грамм. Внутри с завода есть немного смазки. Люфт стема имеется, но не сказать, что он критичный. Вобла клавиш почти нет. Также не могу не отметить, что это далеко не самые громкие магнитные свечи, что у меня были. Стоят они в клавиатуре от TechShark X86 Hall Effect, и важно учитывать, что там Tray Mount строение.